Тоже предлагаем работу. А? Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Блядь! Ой, выпал нахуй, вчера говорит, что включает. Твою маму, блядь. Твою маму, блядь. Блядь, урод ебаный, а! Про это Николай Первый, что сидел? Данил, все нормально? Пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ёбан, сука, ёпта. Заебись. Что, тоже зацепил? Я-то не... Свят. Урод. Поворачиваешься, полету.
Проститутка ебаная, блядь. Ага, приедет, наверное. Колесо шатануло. Что за хуй, блядь? На нахуй! Ебать! О, блядь! Пизда нахуй! Все, нахуй, блядь. Ох, блядь! Ох, блядь! Юра, тут пиздец весело! Тормози, блядь! Ебучий, блядь. Риану на показ мод на около суток. Получается, вот памятники нашли мы, да. Бог, нихуя себе! Мы сейчас вам перезвоним. Держи. Нихуя нахуй. Он что, вырубился, что ли? Всем, давай быстрее. Тетя Жень! Привет! Привет, дорогой! Пиздец. Вот путевка. Твою мать, Летите на 2 блядь. недели. Куда ж ты, сука, А это вам летел-то, деньги на блядь? беззаботный отдых. Там хоть трупаки, ебать, так Что жарко. случилось-то? А то я прям Да сложила посмотрим, сразу сюда блядь. в аэропорт. Тетя Жень, нет.